Все? Да, ну что, давай подводить итоги урока. Так, ну итоги. Повторили вот про плавление, охлаждение, теплоту, в общем. Про Оказалось, что теплоту. тема 8 класса проходится за... То, что проходится там полчетверти, да? Нет, вру, Да, четверть. Ну, вру, проходит. полчетверти. Мы прошли с тобой за сколько? За минут 15-20? Ну, 20, в общем, еще Ну, плюс задачи. да. Ага. Хорошо. Что еще повторили и прошли? Повторили вот это вот момент силы. Момент силы, да. Да, вот то, что, ну, вот важно, то, что я понял, что как бы, когда он опирается вот так вот, то Мгм. там элементом все-таки. Вот. Собственно, что еще было? Про лестницу. Про точки... А, Про точно, точки да. вращения, точки опоры понял. Да, точка вращения, точка Но опоры, этот понял. бонус возможен тогда и только тогда, если точка покоится. Если тело прям вращается, в прямом смысле круги наматывает, да, то центром может быть только центр, который стоит, покоится. Ну, центр вращения. Центр А если вращения. эта как бы, конструкция у тебя покоится, да, вообще покоится, то ты имеешь право Мгм. выбрать вообще любую точку. Это прикольно. Это прикольно. Вот, например, Даже вот, вне объекта. да, вот как это видно на примере с лестницей. Да, тоже классический пример разобран. Мгм. Только помни Вот, про ну, углы, собственно, это важно заранее как-то расписать. То есть я вот выноской сделал, но чаще всего так не принято. Типа там как раз берут, пытаются как-то от там, синусов, косинусов сразу на горячую это делать. мгм. Мгм. Ну вот, собственно, с лестницы пример. Повторили Ага. вот такой микроповтор этих блоков. Ну да. Вот. 26-я задача, которая с просто мозговзрывающим ускорением Давай реально вперед. посмотрим, сколько строчек заняла она. 26-я, самая последняя в ЕГЭ. По факту она вот немного их прям. Да, она Ну оказалась-то вот, раз-два и все. Но, да, и вот понять вообще, вот понять сложно, а остальное это, ну, как обычно, ничего нового вообще там. ну, к Каких-то, сожалению или нет к счастью, каких-то да. супер. Такая вот история. Мгм. Вот. Окей, окей. Что самое такое было вот сегодня? То, что прям удивило тебя больше всего? Прямо такое, вот, прямо чтобы удивило, это то, Мгм. что какое КПД у костра. КПД у костра? Да. Ты ожидал больше? Я ждал, как бы, я помню, что что-то такое было когда-то на уроках, тоже, это, типа, что такое, но оно вылетело уже из головы. Ну ладно, то есть костер это древняя штучка, да? Мы же понимаем с Древнее, да, тобой, что костер там люди еще жгли, не знаю, там до наших времен, да, конечно. в пещерах жгли, костры жгли. А КПД получается от энергетического ресурса 5%. Мгм. Понятно. А сегодня же у нас уже технологическая эпоха, правильно? Да. Мы там атомной энергетикой можем заниматься так-то, да, у нас смартфоны в руках, правильно? Мгм. Ну и давай с тобой немножко развлечемся, расскажу тебе интересную баечку. Скажи, пожалуйста, вот атомная энергетика, представим себе, что из атома добыли 100% энергии. Вот атом развалился, ядерная реакция произошла, это 100% энергии, хорошо? Мгм. Так. И конечный потребитель у тебя, вот, не знаю, там, смартфон работает. Мы уже не говорим как, просто говорим, что он работает. Как думаешь, сколько Хорошо. процентов дошло от атомной энергетики до тебя, до твоего смартфона? То есть у нас этот атом, он, в плане энергию атома где взять? Прям в смартфоне? Ну, энергия атома у нас в прямом смысле порода добывается. Мы уже не говорим про затраты там на добычу породы, Мгм. но сама концепция, что мы добыли породу, уже собрали эти сборки, ТВЛы, тепловыделяющие сборки, опустили их в реактор, загрузили, реактор построили, на это тоже нужно дофига ресурсов. Вот уже у нас как бы работает, да? И Мгм. вот атом развалился, при развале атома у нас тепловая энергия выделяется. Тепловая энергия это вот 100% энергии, которая у нас начинается отсюда отсчет. Дальше-то что? Сколько энергии дойдет? Тебе примерно представляешь? Или, э, как будто такое ощущение, что оно такой вопрос, который С подвохом, да. с подвохом очень, да. Смотри, концепция такова. Примерно АЭС представляешь, как работает или нет? Да. Мгм.
То есть тепло нагревает воду. Там Так, перегретая вот, вода. Ну, это да. опять же, если там разные модели у нас реакторов, вода водяной. Ну да. Нагревает воду. Вода является теплоносителем. Тепло от реактора относит на теплообменник. Теплообменник греет второй контур. Второй контур перегревает воду и делает из нее пар. Так? Мгм. Да. Этот пар давит на турбины, на лопасти. Да? Лопасти вращаются из-за давления пара, и эти лопасти у нас вращает генератор. Так? Мгм. Да. Хорошо, генератор у тебя вырабатывает электрическую энергию. Остатки пара, которые, в принципе, теплые еще, выкидываются в градирни. Такие раструбы большие, которые там большие белые облака выкидывают. Это Ага. пар на самом деле. Это не какое-то там сгорание топлива в большом количестве. А вот пар этот улетает вверх частично, частично осаждается вода уже не очень горячая и идет по кругу в охладительные пруды, из прудов забирается через систему очистки и закидывается обратно в реактор. Ну, не прям в топку реактора, а во второй контур. Вот, а дальше у нас генераторы, электрогенератор, да? Электрогенератор, он генерирует какое-то напряжение, какой-то ток, и дальше он что делает? Пытается кинуть это в лэп, линии электропередач. Так? Да. Но не все так просто. Почему? Потому что мы с тобой электричество, по-моему, не проходили еще, да? Да. Там есть нюанс, что при передаче у нас провода греются. Джоулево тепло. Ну да, кстати, точно. Поэтому в школе, возможно, ты проходил такой прибор, как трансформатор, понижающий, повышающий. И мы там некоторые преобразования делаем через трансформатор. Напряжение повышаем, ток понижаем. Значит, понижение тока у тебя тепловыделение уменьшается, то есть потери на линии уменьшаются. Но не нулевые. Мгм. Вот, хорошо. Повысили напряжение, перевели его по ЛЭП на какие-то большие расстояния, понизили напряжение до более адекватных, там 10 киловольт адекватные. Потом у тебя начинается распределение внутри города. В дворах, слышал? Будочки такие стоят. Конечно. Ага, знакомься. Это как раз у тебя трансформаторные подстанции, они как раз с 10 киловольт опускают до того самого 230 вольт в квартиру. Мгм. Ага. Хорошо, вот по квартире, по району у тебя уже происходит разводка, у тебя в квартиру заходят провода, да? Да. В розетку ты воткнуть телефон не можешь, ты втыкаешь в блок питания, так? Да. Да. Дальше идем. Блок питания воткнули, а дальше возникает следующая проблема. Ведь ты же не можешь сразу проводной телефон таким образом работать не будет. С блока питания электричество попадает в телефон не сразу, а, грубо говоря, в аккумулятор. А потом из аккумулятора Ага. достается и работает на нужный телефон. Это уже считаем полезной работой. Окей? Неважно, что это там подсветка экрана, вибрация, звук, свет, неважно. Окей? Мгм. Окей. Открою тебе страшную тайну. Во время любого преобразования энергия частично теряется. Ага. Ага. Ну, как будто да. Фишечку понял, да, кажется? Да. КПД, здравствуйте. Ну, давай посчитаем. Любой трансформатор у тебя имеет коэффициент 0,9. Мгм. По меньшей мере тебе нужно повысить напряжение, понизить напряжение, чтобы передать на Да. расстояние. Потом тебе еще нужно его понизить напряжение, чтобы уже у тебя в районе его, ну, скажем так, еще понизить, да, на более адекватных. Ага. Дальше у тебя есть по меньшей мере блок питания, который у тебя есть, да, у него КПД вообще-то не очень высокий, ну, типа, давай сколько дадим, ну, 0,8 очень оптимистично, ага. После этого у Ага. тебя еще энергия не сразу идет на нужды телефона, а через два преобразования из электричества в химическую и из химической в электрическую, да? Да. Ты же в курсе, что телефон греется, пока он заряжается? Да. Ну, давай какой плюс коэффициент дадим? 0,6? 0, да, 6, наверное. 6. Еще я туда не учел потери на проводах, которые обязательно есть. Обязательно есть. Мгм. Еще это не учел любые преобразования трансформации тепла, потому что ты из реактора тепло не все перенесешь на турбину. Турбина Конечно. у тебя не всю энергию перенесет в электричество. Понятно. Да. Ну, давай там потери на тепло в трубах, да, хотя бы там 0,9 заложим. Да, и КПД турбины
Я, конечно, сейчас, наверное, совру. Если совру, это будет фатально. Но КПД турбины, по-моему, 23-25%. Типа из Ага. пара в механическую, а-ля в электрическую энергию, да? Ну, там фишка в чем, что у тебя на самом деле из вращения в электричество без потерь, они прям на одном валу находятся. Ну, там же трение есть и дела, ну давай типа там накинем 0,8, окей? Мгм. И давай на вкидочку просто посчитаем, сколько это получается. 0,25, 19, 42. 0,9 Ну, в на общем, 0,9 на 0,9 на 0,8 на 0,6 на 0,9 на 0,8. Я уже получил 0,25, то есть я только да. четверть энергии получу при таком раскладе. Мгм. Есть умный дядька, американец, он как раз все эти цепочки достаточно подробно рассмотрел, описал, прям в цифрах посчитал, справочными материалами и так далее. Он утверждает, что сегодняшний КПД нашего высокотехнологичного мира, типа не выше 10% явно, типа 8%. То есть, чтобы дома Да. отапливаться от тена, эффективнее жечь костры. Понятно. Да. А теперь немножко о зоошизе. Есть такой термин, расхожий в интернете. Как ты думаешь, почему электромобили менее эффективны, чем бензиновые? Ну, там затрачивается не больше энергии, ну, как вот Давай как скажем, что раз тебе при нужно тех сжечь тонну преобразованиях. топлива. Тонну Ага. там бензина, дизеля, неважно. У тебя есть две стратегии. Первая стратегия. Ты сжешь бензин прямо в двигателе, прям колеса получают энергию. Сразу механическую. Ну вот, Первая стратегия. Это двигатель да. внутреннего сгорания. Вторая стратегия. Ты сжешь этот бензин на хороших станках, да, на хороших агрегатах, на ТЭЦ. А после этого с теплоэлектроцентрали, ты энергию переправляешь через каскады трансформаторов, через провода, через зарядку батареи Мгм. в автомобиль. Ну, в общем, концепт Ну, понятен. это вот та же самая тема почти. Как ты думаешь, где у тебя энергии в механическую, как бы из бензина, из химического в механическую будет больше? Придет. Конечно же, в двигателе внутреннего сгорания. Пам-пам. То есть оказывается, что мало того, что по производству эти машины, скажем так, немножко сложнее именно и за счет аккумуляторных батарей. Это самый сложный элемент. Ну, в смысле, самый сложный в производстве, скажем так, с точки зрения там экологии и так далее. Да, самый неэкологичный. Мгм. И когда мы боремся за экологию, покупаем электроавтомобили, это как-то попахивает шизой. Чуть-чуть есть такое. То есть на данном технологическом этапе точно. Вот Да. через 5-10 лет я, скорее всего, буду неправ со своими словами и вот такими высказываниями. Но на данном этапе точно. Ну да. Поэтому нет. Экологичности здесь вообще не пахнет. Такая вот интересная штучка. Ну что, поболтали, про КПД стало немножко интересней. О чем Да. тебе эта и концепция? Есть гипотеза, что иногда мы не знаем, что мы открыли, мы микроскопом забиваем гвозди. Такое высказывание не слышал? Нет. Микроскопом забивать гвозди. То есть есть дорогой ресурс, но если я, как мартышка, не понимаю, что это такое, я умею только гвоздики забивать, я и микроскопом буду забивать гвозди. Мгм. Нецелесообразно. Понятно. Просто я другого ничего из микроскопа взять не могу. Мгм. Соответственно, мы как люди, как цивилизация, сегодня недалеко ушли от тех пятикантропов, которые жгли костры в пещерах. Мы примерно таком же уровнем распоряжаемся энергетическими ресурсами. Ну, в каком-то смысле, да. То есть, мы просто наклепали микроскопов, мы теперь просто в 20 раз мощнее делаем энергию, выдаем, да, Мгм. так, чтобы 19 двадцатых потерялось по дороге. Да. Насколько бы это печально не было. Как-то так. Как-то так. Ну ладно, на этой торжественной ноте предлагаю остановиться. Мгм. Огромное тебе спасибо за занятие. Вам тоже огромное спасибо. Давай, тогда счастливо. Всё, с наступающим. Взаимно. До свидания. Мгм.